Я потом приду к тебе, Христос. Мне сегодня нужно сделать много. На работу предстоит дорога. Шеф вчера мне учинил разнос. Я приду, но вечер снова занят. Дочка довела жену до слез. Не сдала ответственный экзамен. Я потом приду к тебе, Христос. Ты не сомневайся, я покаюсь. Только утром снова чехарда. У соседей разгорелась зависть, и из крана капает вода. Ты же знаешь, я бы всей душою, но сегодня вечер у друзей. Дело вроде вовсе небольшое, но опять до ночи канитель. Я приду к тебе, Господь Спаситель, только время надо мне найти. Но жестокий час судьбы вершитель, Бог его прервал на полпути, и напрасно скорая спешила, разрывая воем тишину. Времени душе той не хватило перед Богом снять свою вину, и открылась бездна, нет возврата, и закрыты Господу врата. Суета ли наша виновата, что проходим мимо мы Христа? Снова день, и снова в круговерти, души ли крушим или строим дом? Снова на краю у вечной смерти мы твердим свое. Потом, потом.